Это новости экономики на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. Именно за счет развития IT-сектора экономики можно в сжатые сроки нарастить несырьевой экспорт, считают аналитики. Они считают абсолютно здравой идею Минэкономразвития, которая предложила концепцию экс-территориальной свободной экономической зоны для IT-компаний, ориентированных на экспорт. Минэкономразвития считает возможным выполнить поставленную президентом Владимиром Путиным задачу увеличить несырьевой экспорт почти вдвое, со 150 миллиардов долларов в 2018 году до 250 миллиардов долларов к 2024. В этой связи в конце марта Минэкономразвития разослала по профильным ведомствам и участникам рынка проект концепции виртуальной экономической зоны. В частности, документ предусматривает введение налоговых льгот для IT-сектора по аналогии с тем, что практикуется в Сколково. Здесь резидентам на 10 лет обнуляют налог на прибыль в случае, если выручка компании не превышает 1 миллиард рублей. Кроме этого, снимается нагрузка в виде НДС и дается льгота по страховым взносам 14% вместо 30%. Также компании освобождаются от налога на имущество, валютного контроля и возмещают таможенные платежи. Создание фондов содействия трудоустройству инвалидов может стимулировать работодателей к более активному приему на работу людей с инвалидностью. Однако сами соискатели должны обладать необходимыми профессиональными навыками и уровнем квалификации. Ранее Минтруд подготовил законопроект, предлагающий работодателям альтернативу трудоустройству инвалидов. За неприем на работу людей с ограниченными возможностями предполагается ввести компенсационную выплату, которая будет вноситься в специально создаваемые фонды содействия трудоустройству инвалидов. Проведение эксперимента запланировано на 5 лет с 1 января 2020 года до 31 декабря 2025 года. В качестве пилотных регионов были выбраны Республика Саха-Якутия, Воронежская, Орловская, Свердловская и Тверская области. Платежи для компаний, не использующие лицензии на развитие месторождений, могут стать выше. Об этом заявил глава Минэкономразвития Максим Орешкин. Министр предлагает предметно изучить вопрос с лицензиями и либо разработать какой-то налоговый механизм, предусматривающий отчисления в бюджеты региона, либо определить срок неиспользования лицензии, либо установить определенный объем инвестиций, при несоблюдении которого с держателей лицензии будут взиматься повышенный налог. Доля просроченной задолженности по потребительским кредитам свыше 30 дней в России в первом квартале 2019 года сократилась на 1,7% пункта по сравнению с аналогичным периодом прошлого года и составила 20,2%, сообщает Национальное бюро кредитных историй. Пик роста просроченной задолженности в розничном кредитовании был пройден в 2015-2016 годах. В настоящее время в ситуации с плохими долгами наступила стабилизация. Однако, несмотря на снижение уровня просрочки в 2018 году, объемы плохих долгов в сегменте потребительских кредитов все еще остаются довольно значительными. При этом кредиторы продолжают внимательно следить и за качеством новых кредитов, и за риск-профилем своих заемщиков с действующими обязательствами. В рамках реализации государственной программы Российской Федерации развития образования правительством Якутии было подписано постановление о распределении в 2019 году субсидий из государственного бюджета республики местным бюджетом на создание в общеобразовательных организациях, расположенных в сельской местности, условий для занятия физической культурой и спортом. Сегодня в сельской местности объективно мало условий для полноценных занятий спортом и физкультурой. Решением правительства начали выделять средства на ремонт объектов в Намском, Сунтарском, Мегино-Кангаласском, Усть-Майском и Хангаласском районах. В Чурапчинском Улусе мы планируем перепрофилировать уже имеющуюся площадь, пояснил премьер-министр Якутии Владимир Солодов. Всего в рамках программы планируется выделение средств в размере 15 миллионов рублей. На этом пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.